Скажите, будь ласка, совсем уже Артек в Крыму прерпен свои существование? Нет, конечно, Артек в Крыму — это международный детский центр Артек, который был основан в 1925 году, продолжает свое существование, продолжает жить, и мы очень надеемся, что он будет развиваться. Но в силу сложившихся обстоятельств он не может принимать детей из Украины и там не могут продолжать оставаться работать сотрудники, которые были из Украины. В силу различных причин, но в основном это и какие-то психологические, скажем так, этические. И таким образом, скажем, для детей Украины, для педагогов Украины, это ну, на какое-то время страница закрытой. И поэтому мы нашли возможность, артековцы всегда были сильны духом, сильны идеями, и мы собрались и создали вот такой, создаем, надеемся, что он будет процветать, такой артек в Карпатах нашли место. А вообще идея создания так называемого украинского артека, она витала, в общем-то, достаточно давно. И если, например, в России в разное время, вот уже постсоветский период есть, я не, не устаю говорить, есть лагеря Артек, Кэмп», есть Забайкальский Артек, есть Калининградской области в самом названии лагеря используется слово Артек, то в Украине не было. А здесь как раз время так, скажем так, расставило свои точки над «И» и появляется Артек Карпаты.